робот. Приступаю к своим обязанностям. Семь утра. Вставать пора. Дети в школу, собирайтесь, петушок пропел давно, попроворней одевайтесь, смотрит солнышко в окно. The moon was yellow and the night was young. A smile brought us together and I was wondering whether we'd meet again someday. The moon was yellow. Доброе утро, миссис Маклеллан. Как спали? That Cupid fellow, behold the moon is yellow and the night is young. Сегодня в городе Элленделе, штат Калифорния, 31 декабря 2026 года. Восемь утра. На работу пора. Живо, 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 живо. Миссис Маклеллан, время утренней молитвы. Дамы и господа, с новым 2027 годом!
король. Was yellow and the night was young. A smile brought us together, and I was wondering whether we'd meet again someday. The moon was yellow and the song was sung. That vocal inspiration gave me the inclination. Будет ласковый дождь, будет запах земли, щебет юрких стрижей от зари до зари, и ночные рулады лягушек в прудах, и цветение слив в белопенных садах. И ни птица, ни ива слезы не прольет, если сгинет с земли человеческий род. И весна встретит новый рассвет, не заметив, что нас уже нет.